Раскрыты подробности задержания руководителя Главного управления МЧС России по Чечне. Алихан Цакаев был задержан в Дагестане за вождение автомобиля в нетрезвом виде. Его остановили на дагестанском контрольно-пропускном пункте Герзельский мост на границе с Чечней, пишут СМИ. Однако по требованию сотрудника ДПС Цакаев якобы не остановился. Он развернулся на перекрестке и попытался совершить наезд на полицейских. Сотрудники МВД Дагестана задержали водителя, у которого были признаки сильного опьянения и не было при себе документов. Как сообщает телеграм-канал «База», инцидент произошел 14 апреля. Вскоре после задержания Цакаева отпустили, не уточняя детали. Журналисты «Кавказ Реалии» попытались геолоцировать место записи видео, и, судя по первичному анализу, оно действительно было снято на федеральном контрольно-пропускном пункте Герзельский мост в Дагестане. По данным ГУЛАГа.нет, источник которых не уточняется, после задержания Цакаева к КПП «Герзель» приехали 11 автомобилей из Чечни, в том числе 3 машины ДПС. Среди приехавших, утверждает телеграм-канал, был Абузайт Висмурадов, командир СОБР Ахмат. Он и Цакаев входят в близкий круг главы Чечни Рамзана Кадырова. Далее якобы последовали угрозы силовой расправой, пишет ГУЛАГа.нет, после чего Цакаева увезли обратно в Чечню. Официально власти Дагестана эту информацию не комментировали, однако по этому поводу было обращение в Москву. Как сообщает кремлевская табакерка, источник, близкий главе Дагестана Сергею Меликову, сообщил: «Мы обратились к руководству страны из-за очевидного беспредела, который творят чеченцы. Люди Рамзана Кадырова в очередной раз проявили неуважение к нашей республике, к представителям правоохранительных органов». В элитах Дагестана по этому вопросу и вовсе были ожесточенные дискуссии, ведь это не первый случай, когда Кадыров и его люди демонстрируют неподобающее поведение в отношении дагестанцев. Отметим, Алихан Цакаев в 2007-2019 годах возглавлял чеченский ОМОН. Глава Чечни Рамзан Кадыров неоднократно называл Цакаева дорогим братом, а в мае 2007 года наградил его высшей наградой республики орденом имени Ахмата Кадырова.